пошел я на войну 18 лет. Я просто, честно говоря, тоже по возможности хожу, когда могу. И мне, честно, тоже надоел весь этот цирк. И чтобы понимали, там все говорят, тут слышали, что разговаривают, они идут сюда свои вопросы, решают, чтобы вы понимали, я не являюсь участником боевых действий, документов у меня никаких нет. Земли, собственно говоря, у меня тоже нету. И вот я смотрю, вот наблюдаю уже сколько минут, минут 40 сидим, стоим. И наблюдаю, все улыбаются, что-то там шепчутся между собой. Ну, честно говоря, мне очень жаль, и мне внутри терзает то, что мы пришли сюда, хотим поменять что-то здесь, в этой стране, в этом городе. Здесь сидят, улыбаются. Почему вы не улыбались в 14, 15, 16 году? Сейчас вы улыбаетесь на передовой. Пацаны остаются без рук, без ног, без здоровья. Как вам не стыдно вообще всем? Как вам не стыдно? Мне 21 год. Здесь сидят люди вдвое старше меня. Вы как собаки грызетесь. Мне, я не знаю просто. Вы вот понимаете, как на самом деле происходит? Мы травмируемся больше не там, не в АТО, когда хороним своих ребят. Мы травмируемся, когда приезжаем сюда. Смотрим, что ничего не меняется. Вы говорите, что мы спиваемся. Как по-другому? Сюда надо с автоматом приходить? Ну как по-другому? Дайте мне, пожалуйста, вот правильно сказали депутаты, проголосовали мэр. Вот пускай от каждой партии выскажется человек. Почему он не хочет, чтобы мы пришли к власти? Мы идем не решать сюда свои вопросы, мы хотим поменять в этом городе. У нас растут дети, мы хотим жить в нормальной стране, жить в нормальном обществе. Что вообще происходит? Вы готовы друг другу в годке Я не пому, дайте мне ответ, пожалуйста, с каждой партией, дайте мне ответ. Нам сюда с автоматом поприходить. Вот, дайте, пожалуйста, ответ. Спасибо. Молчанное. Ну, по-перше, якщо ви хочете щось змінити, то я запрошую вам не один раз і запрошую всіх учасників бойових дій вступати в всеукраїнське об'єднання Свобода, де ніхто нікому нічого не платить. Ні. О, а тепер ви засмілися, а тепер вам смішно стало. А Тепер вам смішно стало. Я сказав, що можна все змінити, але тільки в політиці. Якщо ви будете громадськими активістами, ви нічого не доб'єтесь. Я тоже пришел с войны, я пришел с войны, я не разумею, что...